Друзья, всем привет! Был я тут на рыбалке и ничего не было, поэтому я шорсту не снимал. Что, ну какой смысл вам что-то выставлять, если там, ну вообще мелочь клевала и все как бы. В среду планирую ехать на реку, ждите новых шортсов. Ну, вот, планирую, что на реке что-нибудь да будет. Как-то так. Подписывайтесь на канал, я буду видеть активность и буду по другим водоемам дальше ездить куда-нибудь. А так как активности мало, как-то, ну, нет желания далеко ехать. До встречи.